Годы 1245-1254. Какой-то щелчок. Кажется, в соседней комнате. Тайная комната. Наверное, здесь Лютик и остальные готовили налет. Цири, за мной следит Менге. Это он перехватил сокровища. Лютик у него. Беги. Шаги. Нехорошо. Сахар. И какие-то комочки в масле виверны. Калий. Похоже, бомбу собрали тут. Масло виверны. Масло виверны. Дикстра. И Трис.